Здравствуйте, мы продолжаем наш эфир в студии Екатерина Некречи. 8 апреля ⁇ это Международный день а, ромов. Правозащитники считают, что внутренне перемещенные лица рома являются одной из наиболее уязвимых категорий украинцев, которые нуждаются в помощи и во внимании. Вот а, в нашей студии а, два представителя прекрасного народа. А, это Николай Бурлуцкий. здравствуйте, Николай, здравствуйте. А, председатель негосударственной организации да? А, вы из Харькова стоит отметить, из что вы в Киев приехали вот специально в преддверии некоторых мероприятий да, в честь 8 апреля. И а, Зинфира Кондур, а, вице-президент а, организации «Чирикли». Здравствуйте. Вы из Здравствуйте. Киева. Да, я из Киева. А, ну вот, сегодня я знаю, что была пресс-конференция. Вы целый день говорите и поднимаете вопросы внутри, внутренне перемещенных лиц. Да. Ну вот, скажите, почему, в чем разница, почему именно Рома наиболее уязвимая категория? С, у переселенцев украинцев сегодня в Украине. Я yeah. <laughs> хорошо. <Слава> <laughs> <женщине>. <laughs> Спасибо, Коля. А, Но ну, на самом деле, почему Ромы являются наиболее уязвимыми, да, среди групп внутренне, внутренне перемещенных лиц, потому что даже в мирное время а, ромы, к сожалению, подвергаются различным видам дискриминации, да, как со стороны э, украинского общества, так и на, ну, скажем так, на уровне различных институций, да. а Вот у многих людей не было документов, э, паспортов, свидетельств о рождении, не было э, регистрации постоянного места проживания. И есть, к сожалению, у нас до сих пор есть люди, которые, ну, с очень низким уровнем образования. Не все но такие люди есть. И вот когда этим людям пришлось оставить свои дома и бежать ну, как они говорили в тапочках, да, выбегать и спасать жизни своих своих детей и они приехали в новые для них регионы, в которых они раньше не проживали, то возникло очень много проблем. Они не могли зарегистрироваться как внутрь, Можно бы их назвать ВПО, там uh -huh. будет понятно, uh -huh. да, uh -huh. вот. и а определенные негативные стереотипы по отношению к ромам срабатывают очень сильно. И они, например, если переселенцам сразу в других городах люди готовы были предоставлять жилье, то ромов никто не хотел брать. И даже вот что меня очень удивило, даже среди <просу> самих переселенцев, то есть как бы ну вот люди, которые выехали да, с территории, например, там, Донецкой области, и среди них были тоже ромы. То есть, если им предлагалось какое-то э, временное жилье, то вот э, значит люди сказали мы с цыганами жить не хотим то есть этим ромам не было предоставлено такое жилье и ну так это аргументировали что вы привыкли жить всегда вместе то <как> мы вам подыщем что-нибудь другое отдельно ну вот э, то что звучит от правозащитников да что вот получается так что э, рома э, они становятся объектами такой двойной дискриминации да. Ну вот, Николай, что, какие вот конкретные трудности? Мы знаем, что э, Крымсос говорил о том, что в Харьков, Харьковская область там какие-то вот проблемы, да, угу. э, в связи э, с этим народом возникают. Это только с документами и, э, и только потому, что не берут жить к себе, или какие-то еще есть особенности? <как> Я думаю, что, э, как вы сказали, что Рома подвергается двойной дискриминации. И, скорее всего, первое — это вообще как переселенцы сейчас, скажем так. Я думаю, общая тенденция в отношении переселенцев, их отношение, отношение вернее, к ним, ну, скажем так, она набирает, скорее всего, негативные, приобрет этот оттенок, нежели положительный. Это первое — это сами по себе переселенцы. И второй вопрос — это непосредственно Ром. Поэтому как было сказано, что стереотипы они играют очень большую роль в этой ситуации. То, что касается конкретно Харькова, наверное, Харьков принял первый удар волны переселенцев. Это первая волна, это был Краматорск-Славянск, сейчас это уже Луганск и Донецк. Вот. Небольшая статистика в отношении Ромов. Ромов ВПЛ. Вот за этот период, июня 2000, даже июль 2014, март 2015, то есть наша организация, с кем непосредственно мы столкнулись, это порядка 1293 человека. Из них детей в возрасте от дома до 6 лет – это 636 человек, матери-одиночки – 263 человека. Вот. Людей пожилого возраста от 75-80 лет – это 63 человека, инвалиды – 62 человека. А в чем проблема в отношении нарушения прав? Первое – это зачастую это происходит дискриминация. у нас были ряд случаев, когда а, непосредственно нарушали права были нарушены права а, Рома вПЛ и со стороны правоохранительных органов. А когда ну были даже случаи, когда э, требовали взятки от ромов, да, и вмешательство нашей организации, плюс еще других общественных организаций и общественного совета при МВД, как бы ситуация была разрешена, и эти люди понесли э, наказание, Но это где было? В каком, в каком городе? Это, это в Харькове. В Харькове, Харь И такое область. отношение, вот этот от правоохранителей только а, к представителям а, а, Ромов, да, или это ко всем переселенцам. Допустим, ну, или вот... В данном случае, я имею в виду, это было в Харьковской области, в данном случае было отношение именно непосредственно к Руму. Угу. Ведь вопрос в чем? Румы, они зачастую, они не, даже при наруш... нарушении их прав конституционных, они не обращаются в милицию. Они, они в принципе, даже и не знают свои права. Угу. И поэтому это одна из проблем, то, что они не знают свои права как граждан Украины, они не знают, если даже их нарушают, они не знают, куда обратиться, они не знают, какие есть рычаги воздействия. И, а если люди переехали в совсем другой город, новая обстановка, новая ситуация, это усложняется. Поэтому эта проблема, она, скажем так, она реально существует. Вопрос второй, второй вопрос дискриминации ну, для того, чтобы даже Ром, если он имеет образование, даже если имеет определенную квалификацию, если, скажем так, работодатель, у, него, у работодателя будет выбор, по большому счету, Ром стоит, либо это лицо славянской национальности, ну наверное, выбор очевиден из-за стереотипов. И у нас были случаи, когда люди обращались для того, чтобы устроиться на работу, но лишь потому, что он Ром его не взяли на работу. Вот. Это то, что касается предоставления жилья. У нас были ситуации, когда мы позвонили вернее, нам позвонили и сказали, что мы можем поселить порядка 20 человек. Ну и мы как бы договаривались с людьми и в конце уже за день перед тем, как этих людей перевести на это новое место, Проживание. Как-то в разговоре я упомянул, что это Рома. И мне сказали, ну извините, Рома мы не можем принять. Это вот частное лицо, сказала, кто вот такой ответ это, дал? Да, нет, это организация. Это частное лицо, это частное. Это частное лицо которого было возможность поселить у себя э, переселенцев. Вот э, мы знаем, что есть много волонтеров, э, фондов э, всяческих помощи переселенцам. Mm -hmm. Вот как там отношения? Есть ли э, разница волонтеру, да, кому помогать? да, В принципе, mm -hmm. какой национальности переселенец? Э, ну, я хочу сказать... Я очень благодарен многим организациям, особенно хочу подчеркнуть организацию волонтерской инициативы станции Харьков. Я вообще восхищаюсь людьми этими и волонтерами, которые работают с ними. По большому счету это наши партнеры, с которыми мы работаем. И Большую толику помощи оказывают они и в отношении гуманитарной помощи. Мы вместе сотрудничаем с ними, поэтому я не встречал. Я не встречал со стороны волонтерских организаций, общественных организаций такого предвзятого отношения. Может, был один случай в начале, когда только-только началась Первая волна, были встречи, но потом как бы, мы выяснили ситуацию, что на самом деле мы также помогаем, мы ромская организация, но мы не помогаем, ну мы оказываем помощь не только Ромам, угу. мы оказываем помощь всем, потому что ну, у беды нет национальности, правда. Вот. Поэтому у нас, у нас даже состоял, у нас была конференция, на которой были приглашены представители различных общественных организаций, где у нас даже был координационный совет, в который ходили и ромские организации, и общественные организации, вот, и представители различных фондов, где основной, основной посыл этой организации — это помощь Ромовой ВПЛ. Поэтому вот в Харькове была такая благоприятная ситуация. Mm -hmm. э, Земфира, скажите, mm -hmm. вот вы э, вспомнили о том, что э, в Донбассе, да, откуда людям пришлось просто в тапочках бежать, они жили без документов, без паспортов. Вот насколько эта тенденция э, вообще, да, и до, это, до этого была, и в других регионах Украины э, часто ли Романе имеют паспортов? И почему тогда в чем mm -hmm. причина? Причина очень. значит я попробую рассказать. В принципе, проблема отсутствия документов, паспортов, свидетельств о рождении по Украине, она присутствует в разных регионах среди ромов. Mm -hmm. И, ну, вы вот, возможно, вы знаете, что у нас наибольшее количество ромов проживает в Закарпатской области, в Одесской области, затем у нас идет Харьковская область, да, ну, такие, как самые крупные города, mm -hmm. где вот там у нас больше ромов и проживает. Ну, на Закарпатье как-то Традиционно у нас так вот сложилось, что ромов там много. Это около 48 тысяч ромов проживают на Закарпатье. И проблемы заключаются... Ну, их очень много. Это как комплекс, целый комплекс проблем. Ну, например, когда рома кочевали, не у всех были документы, то терялись документы. Потом, когда вышел указ об оседлом образе жизни то Ромы остановились, они пытались жить, оседло, да, но они как бы не, не все понимали, зачем им нужны эти документы, они их не оформляли, много было разных причин. Затем у них рождались дети, дети не всегда рождались в роддомах, да, там возможно дома или даже если в больнице, то документы они не, не оформили, потому что у них не было документов. И так идет из поколения в поколение, что вот у родителей не было документов, у детей нет документов, у их детей нет документов и так так далее. Есть другие случаи, когда есть свидетельство о рождении, но ну, очень сложно оформить паспорт, потому что ну, были утеряны документы, да, какие-то часть документов или нет одна из тоже главных проблем, ну, препятствий, да, таких это отсутствие постоянного места регистрации. Хотя по инструкции вот выдачи, да, оформления паспорта нужно иметь свидетельство о рождении, да в принципе и написать заявление ну там процедура кстати мы... ну, да ну там такая в принципе для получения паспорта не нужно не нужен этот штамп о постоянном месте регистрации но очень часто это является вот таким барьером, почему не выдают документы. И для, например, для Закарпатия, где до недавнего времени не было центра регистрации бездомных граждан, это была очень серьезная проблема. Потому что вот почему я говорю о центрах регистрации бездомных граждан, потому что там можно получить временную прописку. Временную регистрацию прописки уже не было. Но получается, что чтобы в больнице обслуживаться, чтобы в школу, в садик, ходить, нужны да. же документы. Да, да? То есть это на самом деле программа, проблема десятилетий. Вот вот mm -hmm. да, что Рома живут без документов многие. Да, но и, например, как вот на Закарпатье они выходили из ситуации, были школы, которые находились очень близко к ромским поселениям. И получается, что в эту школу идут только ромские дети. И директора школ могут закрывать глаза на то, что у детей нет документов, и принимать их в школу, да. Но если ты будешь в другом городе, более там, скажем, э, таком э, развитом, э, например, в Харькове, э, я не знаю, примут ли ребенка без документов в школу. Я думаю, что нет. В Одесской области, в принципе, тоже. Но ну, без документов, без медицинской карточки, да, ребенок не может пойти ни в детский сад, ни в школу. Медицинские услуги, да, могут оказываться без документов. Потому что, например, у нас есть такая программа ромских посредников, которые уже 4 года работают в 12 областях Украины, и они наладили диалог с больницами, с докторами. То есть если они приводят людей, у которых нет документов, то их могут осмотреть, предоставить им медицинскую помощь. Но в принципе это очень серьезная проблема. Николай, Вы сказали, назвали цифру 1293 в да, И вот эти все люди все ли без документов? Или есть о, часть, которая с документами, и вот те, у которых нет паспортов, идет ли процесс и как он идет, получение всех необходимых документов? А, ну, смотрите, э, за этот период времени э, многие люди возвратились обратно в Славянско-Моторск. Часть из них э, Харьков был как транзитным городом, часть из них э, они просто приехали в другие города. Вот. И то, что касается то, что касается паспортизации, то вот те люди, тот мониторинг, который мы проводили среди вот именно того количества людей, с кем мы соприкоснулись, то 64 процента это либо полное, либо отсутствие паспортов, либо частичное наличие документации как таковой. И как идет процесс? При поддержке фонда в Харькове открыт центр надания информационных услуг где мы непосредственно работаем с ровами ВПЛ предоставляя и предоставляем не только информационные услуги, но зачастую люди не имеют образования, даже начального образования. То есть, образно говоря, нужно человека брать за руку, ввести его, помогать ему оформлять документы, и мы здесь сталкиваемся с несовершенством нашей системы. К примеру, для того чтобы человеку получить свидетельство о рождении из РАКСа Ему нужен паспорт. А для того, чтобы получить паспорт, ему нужно свидетельство о рождении. И это замкнутый круг. Без паспорта они не могут получить свидетельство о рождении, потому что нет идентификации Личности. И обратный процесс. И вот, вот такие коллизии, с которыми мы сталкиваемся на сегодняшний день, они вот, ну, способствуют тому, что… Многие вопросы не разрешены в отношении. А если выход вот из этого замкнутого круга, какие-то механизмы а, существуют? Ну вот сейчас у нас мы будем встречаться еще дополнительно с юристами для того, чтобы видеть, какие будут, какие выходы из этой ситуации, потому что есть разные ситуации. Есть люди, которые вот у нас мы встречались с одной женщиной, которая которой вообще э, не было никогда документов. Ей 36 лет, у нее двое детей. Она э, у нее абсолютно нет никаких документов. То есть она нигде не существует. Mm -hmm. И вопрос, с чего начать? И, ну, мы сталкиваемся ну, с рядом таких серьезных вопросов в этом отношении. И вот такие проблемные ситуации они фактически через одного. Люди, которые освобождаются, допустим, из места лишения свободы, у которых только справка о освобождении. Люди, которые потеряли паспорта и вся информация. О, о, о паспорте о личности человека находится на территории зоны АТО, да, и нет доступа, допустим, к, этим, к этой информации. То есть ряд, ряд таких проблем, которые возникают по ходу, и здесь нужно уже ориентироваться, как решать. И поэтому этот вопрос усложняется вот такими вопросами. Земфира, вот отсутствие документов и э, даже отсутствие э, желания, возможно, да, или привычки получать все необходимые документы, это вот почему э, возникло, да, когда уже там, ну, говорили, что путешествовали, Рома, да, путешествовали, но здесь уже живут в Украине, там, со все время независимости, я уверена, что есть такие люди, да, которые вроде все устаканилось. Это э, из-за того, что образ жизни и, может, нежелание получать никакие документы, и нигде регистрироваться или это вопрос образованности? Ну, это, наверное, все вместе, кроме, кроме того, что нет желания. Это я, я так, ну, я не могу с этим согласиться, что у них нет желания. Желание есть, но не все люди знают, каким образом они должны оформить эти документы, куда им обратиться. Возможно, они обратились один раз, но им это просто, может быть, дали инструкцию, сказали: читайте, идите, собирайте документы. Вот. Иногда сталкиваться с очень негативным отношением к ним и просто они не хотят туда больше возвращаться возвращаться. Я знаю, что некоторые люди ну, нам говорили, что это же надо в милицию идти, там, если паспортный стол, да, вот, а мы боимся, мы не хотим, мы там чувствуем себя некомфортно. Очень много разных ситуаций, но самое главное это э, информационная просвещенность, наверное, то, насколько mm -hmm. у них есть достаточно информации, вот, куда пойти, что нужно сделать, какие документы собрать и так mm -hmm. далее. Ну, главное, и очень что часто желание так, есть. Желание говорите, есть, да, да и, и есть такие ромские посредники, которые могут в этом помогать. и вот Николай также работает ромским посредником, и он, наверное, вот как начал в ромском движении, да, так, так и ромским посредником работает. Да, да. Да. Вот. Да. Вот. Поэтому я думаю, что тут просто и наши посредники вот в Одесской области, они очень часто жалуются на то, что не все ромы э, такие дисциплинированные, потому что назначают встречу, угу. вот мы идем сегодня там в паспортный стол, вот нам встречаемся там в 10 часов, да? Вот в 10 часов уже есть, там прошло 20 минут, ну не там не пришли, не дошли. Почему? Ой, там не было чем добраться или не было средств, чтобы приехать. То есть, ну очень много есть таких моментов, которые нужно учитывать и принимать во внимание это вот в работе. Но вот людьми. мы уже ушли от темы, да, только ВПО, мы У -у -у. уже перешли глобально к этой проблеме, У -у -у. потому что У -у -у. одно вытекает из другого, У -у -у. да. У -у -у. Вот как теперь что это решать и в как и в контексте вот да, с внутренне перемещенными лицами это надо решать на законодательном уровне или или как? Какие у вас есть идеи? Я думаю, что <свят> <свят> эта проблема имеет несколько, разрешение этой проблемы имеет <свят> несколько направлений. Это работа непосредственно с ромскими общинами. Я думаю, что все-таки новое поколение, оно больше интегрировалось в украинское общество, естественно, и понимание многих вопросов, в частности, мы говорим о вопросах документации, у них изменилось. Вот я думаю, что здесь нужно проводить работу непосредственно общественным организациям с ромскими общинами, для того, чтобы вроде просветительскую работу, для того, чтобы встречались с юристами, правозащитниками, для того, чтобы людям объяснять их конституционные права, их обязанности и необходимости оформления документов и ряд других вопросов. Ведь документы — это всего лишь маленький, маленький спектр проблем. Отсюда вытекают и другие вопросы, и другие проблемы. И здравоохранение, и вопросы стереотипов, и образование, и так далее. Вот. С другой стороны, э, все-таки РУМА являются э, уязвимой частью украинского общества в силу вот этих факторов, которые мы перечислили. Э, отсутствие образования, стереотипные отношения, дискриминация и все остальные другие вопросы. Поэтому я думаю, что, э, как ну, мой взгляд, э, я думаю, что для... В частности для Рума ВПЛ нужна упрощенная система оформления документации. Такой опыт есть в ряде балканских стран, где представители румской организации, представители ну, подобия нашего ДМС. Вот. И они оформляли документы более по, упрощенной, по более упрощенной системе. Я думаю, что здесь нужно какое-то... Потому что в любом случае эти вопросы нужно решать. Если их не решить этим путем, то эти проблемы не будут усиливаться. И я думаю, что ну, не будет другого выхода. Поэтому, поэтому здесь мы... Украина ⁇ это большая семья. И мы не находимся где-то за пределами Украины. И мы понимаем, что эти люди, они такие же граждане Украины, как и мы с вами. Правда? И если у них есть вопросы, то они должны решать, но и им нужно помогать решать вопросы. Знаете, у нас говорят люди с ограниченными возможностями, а в Европе говорят люди с повышенными потребностями. Абсолютно разные подходы, да. правда, поэтому я думаю, что в этом плане тоже нужно, нужно тоже изменить подход. Ну и mm. если говорить о, о том вот, на уровне государственном, да, как mm -hmm. можно было бы решать эти вопросы. Сегодня исполняется два года с момента принятия ромской стратегии и плана действий к ее реализации. И как раз вот эти вопросы можно было бы, они включены в эту стратегию, в план действий, но они, знаете, просто расписаны такими красивыми словами, общими фразами, которые ну, не, не, ну, не несут за собой каких-то конкретных действий. Да? Поэтому мы делали такое предложение Министерству культуры, рекомендацию о том, что план действий необходимо изменить и внести в него изменения, основанные на реальных потребностях, потребностях и ну, проблемах, которые есть у ромов, ромских общин в Украине. Угу. И тут, конечно, уже все будет зависеть от Министерства культуры, от Кабинета министров Украины, насколько они будут готовы внести такие изменения. И даже ряд международных организаций рекомендовали, нашему правительству внести изменения в такой план, который бы соответствовал международным стандартам, потому что тот документ, эти два документа, которые были приняты, они на сегодняшний день ну, достаточно декларативны. Хотя на самом деле вот все вот эти вопросы, о которых мы говорим сейчас, они все входят в эту стратегию. Если бы документ был правильно подготовлен, да, со всеми, ну, в соответствии со всеми стандартами и с, с учетом всех тех проблем, потребностей, которые есть у ромов и опытом и ромских организаций, и международных организаций, тогда, я думаю, мы, мы ну, быстрее бы решали все эти вопросы. И все-таки кому нужно обращаться тогда за этой помощью? Это на законодательном уровне Верховный Рад должна что-то проголосовать, не или это решение правительства должно Значит, быть Министерство культуры может инициировать внесение изменений в план действий и подать такое в ну, обращение, я не знаю, в кабинет министров. Ромские организации, международные организации готовы создать специальную рабочую группу, которая бы разработала, да, все необходимые вот эти э, мероприятия, там конкретные действия с индикаторами, результатами, долгосрочными, там и так далее. И, это, и вот эти все, э, значит, изменения должны быть внесены на рассмотрение кабинета министров. Ну, сначала министерство mm -hmm. все должны профильные, потом уже кабинет министров. Mm -hmm. А, ну, я так понимаю, вы будете участниками э, запуска такого процесса, и, и, инициаторами, да, как представители э, общественников, э, людей, которые сталкиваются каждый день с этими проблемами. И, конечно же, э, расталкиваетесь, значит, хотите решить эти вопросы. Спасибо за то, что к нам пришли. Земфира э, Кондур, вице-президент Международный благотворительный женский э, э, фонд. Да, Чирикли. И Николай Бурлуцкий, э, глава негосударственной организации Чачимон. Здравствуйте. Спасибо нашим телезрителям за то, что вы с нами каждый день поднимаем важные темы, актуальные темы. В нашей студии эксклюзивные интересные гости. Не переключайте.